На цьому тему збірної ми сьогодні закінчимо. Але у нас сьогодні ще дуже і дуже багато тем, і одна з таких величних тем це безперечно тема київського Динамо. Так, адже на цьому тижні нам вдалося поспілкуватися з Сергієм Рибровим, поспілкуватися на різні, але дуже актуальні теми. І ви знаєте, зазвичай такий не дуже говіркий Сергій Станіславович після матчів. Тут він нам відкрився. Відкрився нашому кореспонденту Дмитро Поверзнюку. І у такий нестабільний для київського Динамо час, коли лунає багато критики, Сергій. Риборов рассказал, как он это воспринимает и как ему удается мотивировать футболистов. У першому повному сезоні Риброва Динамо жодного разу не програло в чемпіонаті. У наступному були лише дві поразки. А за вісім турів нинішнього чемпіонату команда вже встигла програти ворські та зорі. У вересні Динамо не могло виграти у чотирьох матчах, якщо враховувати поєдинок із наполі. Цього було достатньо, щоб Динамо почали критикувати як за результати, так і за якість гри. Обратили увагу і на теоретичних заняттях, і в треніровках внесли змінення для того, щоб дійсно важна, щоб на. была команда, я считаю, у нас собраны хорошие футболисты высокого уровня. Для того, чтобы это была команда, она должна быть единым целым. И, наверное, на это делали акценты. Я, я вижу, сейчас есть какие-то изменения. Надеюсь, они будут также позитивно идти и дальше. Никто об этом не знает. Но для этого сами ребята тоже должны понимать, что то, что мы сейчас сделали, это первый шаг, чтобы выйти из, из состояния, в котором мы были. 2-3 неділі назад. Далі можна і більше працювати. Після важкого старту, коли перемоги здобувалися з величезними труднощами, Динамо в останніх матчах зуміло покращити гру. Тренерський штаб провів багато аналітичної роботи, аби розібратись у таких контрастних виступах команди. Ось зараз ми там сравнювали наш. наш пробег, нашу интенсивность игры в первых играх и сейчас в последних даже трех играх, тот же Олимпик, Бишектаж, и сейчас Зирка, то она очень возросла. К примеру, мы там сравнивали количество ускорений. Ускорение это Игрок в любой позиции должен ускоряться на поле. И доходило до 180-200 ускорений. Я считаю, что это очень высокий показатель. Причем самый важный показатель, что увеличиваются показатели во втором тайме. Это видно, что команда, даже выигрывая 1-0, идет вперед, старается забить мяч. Да, есть какие-то ошибки. Мы, мы все не роботы. Мы стараемся все делать и мы обращаем ребятам внимание на ошибки. Но действительно в последних играх видна интенсивность этой игры, что она увеличивается. Футбольная команда Не наче живий організм потрібно постійно стежити за чистотою, здоров'ям і середньою температурою. Будь-який дружній колектив після перших проблем та невдалих серій може перетворитись на зграю егоїстів або через негативну інформацію закритися у собі. От я чувствую це по, по настроєнню команди. Якщо команда чувствує стороны прессы, со стороны болельщиков, к примеру, там команда выиграла подряд два чемпионства, и вдруг мы там проиграли одну-две игры, уже там и болельщики кричат, мы встречались с болельщиком, обговаривали этот вопрос, и журналисты уже, проиграв там одну-две игры, говорят, все, Динамо не то, и я чувствую это настроение у ребят, когда там мы собираемся вместе, и, конечно, в первую очередь, моя задача и наша тренерского штаба, поддержать их, чтобы они действительно не думали о том негативе, который есть. Я уверен, что Ті ребята, які є зараз у нас в команді, вони вміють грати в футбол, і вони дійсно делают дуже багато на благо команди. Але в моменти, я думаю, що їх нужно підтримати не тільки тренеру, не тільки тренерскому штабу, але и журналістам. У спорті відстань від любові та поваги до критики та розчарування дуже коротка. У нинішньому сезоні це яскраво відчув Сергій Ребров. І з першими поразками одразу з'явився тиск як на тренера, так і на команду. А з ним і питання, чи може це. команда еще прогрессовать. Конечно, ты переживаешь. Я уверен, ребята переживают вечером после игры. Там есть время побыть в семье, там, успокоиться немножко. Но с утра у меня всегда было такое. Раньше я приезжаю на работу, пытаюсь сесть со своими помощниками. В основном это с Висенте, обговорить вопросы, которые были проблемные в прошлой игре, как двигаться дальше, какой в тренировочном процессе вносить изменения. И в процессе работы ты успокаиваешься и понимаешь, что, конечно, следующий матч, который идет после какой-то неудачной игры, конечно, ты волнуешься и надеешься, что... Ты помог ребятам выйти из этого состояния, но все равно ты, ты думаешь о том, все ли ты сделал для того, чтобы им помочь. Работа тренера я отдаю себе отчет, что это такое. Это не вечно, и никому не, не отмерен какой-то срок. Это решает президент. Главное, чтобы ты делал работу честно, отдавал всю душу. А что будет дальше одному Богу известно. Сила та відвага проявляються лише під час випробувань і в моменти, коли ти виходиш із зони комфорту. Рибров у нинішньому сезоні вдався до непростих змін. Шовковський тепер запасний голкіпер. А гусів не потрапляє до заявки. Напевно, сьогодні жоден гравець не має гарантованого місця в складі. Не завжди Те футболисты, которые с нами тренируются, попадают в 18. И здесь очень сложно объяснить. Но я считаю, в работе тренера единственный критерий должен быть – это игра, тренировка. И не просто наглядно, там, вот я вижу в тренировке, ты что-то не сделал. Есть цифры, есть статистика, мы ведем ее в каждой тренировке, снимаем на видео каждую тренировку. И если у футболиста есть какой-то вопрос, почему, мы можем ему показать, объяснить, показать цифры, потому что иначе по своим там видению, вот я увидел, ты в тренировке не добежал, или ты в игре там где-то не добежал. Есть статистика, Показываем и объясняем. Я надеюсь, ребята это понимают и работают дальше. Только один путь есть вернуться назад это еще больше работать и показывать тренеру, что ты хочешь играть в этой команде. У нас будет ще один е, момент, пов'язанный с интервью. Сергія Станіславовича Реброва, але хотілося б це закцентувати на тому, якраз на грі Динамо на початку сезону, і щоб ви прокоментували от слова Сергія Станіславовича Реброва і свою оцінку дали Динамо. Олександр Олексійович. Ну, наверное, чемпионат же не складывается с четырех, шести или даже те же десять игр. Чемпионат – это чемпионат. Первый круг, второй круг. Мы помним, когда «Динамо» было на 11 очей впереди, «Шахтер» был на 7 очей впереди. Так, кстати, становились чемпионами по очереди то «Динамо», то «Шахтер». Поэтому, с одной стороны, вся борьба впереди. С другой стороны, я бы хотел отметить о том, что вот новые те, которые моменты игры, организации игры, скоростной, агрессивной, которые появились в Динамо в последних играх, они не могут не радовать. Я все-таки больше даже бы скажу, что лично мое мнение, может быть, с области психологии все-таки какой-то надлом небольшой произошел, что мотивационная часть два раза стали чемпионами, и кое-кто чуть-чуть успокоился. Вот ряд футболистов их немного, но они подумали уже, что все на тех оборотах можно Это будет выиграть. Ну, с одной стороны, это бывает... Закон... Природнее, я кажу, да, нормально, но может природнее. Быть, Да, э, так часто, скажем, бывает, так часто бывает. И вывести из этого состояния может быть как раз вот то, что попали под шквал критики, под непопадание в основной состав, под непопадание в 18, и требования остаются одни и те же. Выходи и доказывай свое право играть в основном в составе киевского «Динамо». Сергей Ильич, а вас, а может, <coughs> Знаєте, пам'ятаєте, от колись там при Лобановському, я ніяким чином не хочу зараз там порівнювати Ревро Лобановська, але пам'ятаєте, що при Валерію Васильовичу завжди команда дуже важко ходила в сезон, зато до Ліги Чемпіонів розганялася. Може, тут якраз іде такий от момент, як ви вважаєте? Ну, я, -то, опять же, то же самое хотел поддержать Алексеевича в плане того, что, в принципе, я тоже с ним согласен, но у меня тоже такая мысль сидела, в голове, потому что ребята два года подряд стали чемпионами. Все-таки не все находят себе на мотивацию на следующий год, как бы, играть на том же уровне. Да и еще здесь прибавить надо. Да, здесь я считаю. Удержать здесь... сложнее, чем да, за. Да, здесь, здесь я считаю талант тренера, в принципе. Талант тренера, который тренер должен все-таки промотивировать футболистов. Я вижу, что ребров, я хочу Сережу от, ну, от себя поддержать, потому что я вижу, что человек, даже из этого интервью, мы видим, что он старается, он хочет, он говорит, мы поменяли то. Ми сделали то, тобто він ще пути для того, щоб команда почала прогресувати, щоб почала расти і вернути на, на пріжній уровень чемпіонський уровень. Я думаю, що вони повернуться к ним початку. Тобто то ви все-таки скидаєте на те, що це психологія. Жодним чином це не є там знаєте, якби там планова только... підготовка до такого до, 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 до такої історії. Тому що все таки чемпіонат, який був попередній, чемпіонат, який буде зараз, два різних чемпіонат. Ми маємо 12 команд. Ми будемо мати дві пульки по шість команд. Тому ми чотири рази будемо грати один, один з одним. Правильно ж? Да, ну, це зовсім да. інша історія. И, возможно, с огляду на ту стратегию, которая есть, что сейчас выше было играть в Лосене, играть у Чемпионов. Не, не, но я не думаю, что это сознательно планировалось создать, значит, такое, э, значит, такое положение, которое было, для того, чтобы потом из него так выходить. Еще раз повторяю, там многие, я думаю, многие процессы все-таки были вполне объяснимы, они даже, может, в какой-то мере закономерны. Но как раз эти трудности, эти проблемы, они дали возможность и дали, э, да, наверное, определение возможность Кое-что пересмотреть, кое-что добавить, сделать переоценку ценностей. І ми видим ряд игроков уже грають, скажем так, по другим нотам. Але ви ж згодні, що для того, щоб додати мотивації футболістам, потрібна конкуренція. А конкуренція є. Циганков, простой примір. Гусів не попадає в 18. У всіх, у всіх ланках. Все-таки команда такого уровня, она должна иметь по 2-3 человека одноці... равноценных на месте. Правильно Соглашусь. И мы видим в нападающих проблемы, на мой взгляд, есть с нападающим. Все-таки Марайс не показывает этот уровень футбола. А мы все видим, к сожалению, не очень хороший пример для Динамо, что и тот же в Бельгии в Андерлехте играет Теодорчик. Теодорчик заиграл вроде Бакани там, в принципе. Но мы видим, но в любом случае, это как бы, на мой взгляд, время все равно мы увидим прежнее Динамо. Побачим? Ну, я надію, що це на ми зараз зачепили ті теми, про які Сергій Станіславович Рибров якраз говорив у наступній частині нашого інтерв'ю у розмові з Дмитром Поворозняком. Давайте послухаємо, потім продовжимо нашу розмову. вы на встречи элитных тренеров. Это всегда такая интересная подъема, это какие-то новые тенденции, какие-то новые обговорения. Про что сейчас говорят элитные тренеры? в основном тренеры общались между собой, было много интересных вопросов. наверное, мне самому было очень интересно пообщаться с лучшими элитными тренерами Европы. С Арсеном Венгером мы вспоминали о том переходе несостоявшемся, когда я мог перейти в арсенал. Конечно, с Алексом Фергюсоном общался достаточно, и мне очень интересно, интересен этот человек, и действительно, как он э, планомерно вводил молодых футболистов в состав, причем большой группой, и мне было это интересно. А вы для себя на кого так больше сравниваетесь из топовых тренеров? То есть есть какие-то шаблоны, какие-то люди, за которыми больше следуешь, больше стежишь? Ну, мне очень нравится модель игры, и манера игры Атлетика Мадрид. Я общался много с Юргеном Клопом, когда он работал в Боруссии и Дортмунде, сейчас в Ливерпуле. я считаю, что футбол в будущем будет двигаться только в развитии скоростей, как можно больше будет скоростей, больше интенсивности игры. Александр Драгович. Рік тому мы робили интервью с Ермоленко. Он сказал, что это наиболее профессиональный легионер, с которого он встречал. С точки зрения как раз этого и характера, это большая втрата для Динамо. Я приведу просто один пример, когда на сборы не приехал Алекс. Я там позвонил ему, он говорит, что он ведет переговоры с Байером, и, скорее всего, ну, это было еще в начале сборов, и, скорее всего, он уйдет, и сейчас он уже улетает в Майами. И я его попросил, Алекса серьезно, потому что сейчас еще ничего не решено. Приедь, пожалуйста, начни с командой сборы, потому что ты важен команде перед Лигой чемпионов, чтобы они видели, что ты профессионал. Он сказал, тренер, завтра я приеду. Это действительно игрок, на которого можно положиться. Если футболист прогниченный, психологично вы видите, где-то ну, не готовый работать, футболист без правильного подхода, без правильной психологии, он даже на 50% не может на поле показать, что умеет. Есть футболисты, которые теряют мотивацию. Я вообще считаю, что в любой хорошей команде, команда, которая ставит перед собой максимальные цели, футболисты должны приходить и уходить. Они должны обновляться. Три-четыре позиции футболисты, которые тренер считает, или президент считает, или тренерский совет считает, что футболист потерял мотивацию, его нужно отпускать и на его место брать футболиста, который придет и своей мотивацией может зарядить всю команду. Конечно, сложно працювати, когда ти 2 два-три сезони з и тими же футболістами. Конечно, это не просто. Но у нас зараз така ситуація, нікуди того не денешся. Ви вірите, що цих футболістів що вони візьмуться за голову, чи президент не готовий відпускати таких гравців? Чому вони в команді? Ну, во-первых, есть контракт какой-то у футболистов, и футболисты были приобретены за какие-то серьезные деньги, и президент вложил какие-то деньги в этих игроков. Мы не можем игроков, к примеру, футболист стал немотивированный, мы его купили там за 8 миллионов, и мы его должны отдавать бесплатно. Зараз сборную на Гармаша, и Рауль перед уходом с Донамо сказал, что ему очень не понравилось, как там Гармаш, он дивился, тренируется. Мне сейчас отношение Гармаша нравится. Я надеюсь, он дальше будет перестать. Сегодня я ему тоже сказал, я, я сам расстроен тем, что тебя не вызвали в сборную, потому что я считаю, сейчас своей работой ты заслужил. А тренерскому штабу решать, вызывать Гармаша или не вызывать. Рауль, вы за разным взаимопотреблением в Украине часто да, бывает, Як вы про, про что, возможно, Винче сделается с вами? Часто звонит, спрашивают о футболистах, о их подготовке. Там сейчас по вопросу тренировки часто звонили. У меня абсолютно нормальное отношение к Раулем. Мы, мы с ним проработали два с половиной года. И были какие-то разногласия, но действительно мы мы работали вместе, мы вместе делали одно дело. Я с сожалением расставался с этим человеком, но он выбрал свой путь, и сейчас... Я надеюсь, поможет нашей сборной. Когда вы поняли, ну и бачили, что в принципе уже команда никого не купует, и ну, какого-то такого подсиления со стороны уже не будет, у вас были какие-то такие думки, пойти с команды? У меня, конечно, был разговор с президентом, и в прессе он сказал о том, чтобы он дает полный кар карбланш на то, чтобы вводить молодых ребят в состав. Я это, в принципе, делал и раньше, но я такой же амбициозный человек, как и наш президент. И я сам сказал о том, что если что-то будет идти не так, я сам не смогу дальше работать. Конечно, я, я вижу, я 100% уверен, что нам нужно усиление, нужно усиление этой команде. Сейчас, к сожалению, наступили такие времена, когда президент не в силах... Там, пригласить футболистов, которые я его прошу, там, футболисты для того, чтобы нас усилить. Наверное, мы не можем брать свободных агентов постоянно. Мы о чем-то просим, но те зарплаты, которые просят футболисты, чтобы прийти в Динамо, я считаю, что тоже это ненормально, когда э, зарплата между футболистами первой команды будет огромной, то очень сложно построить команду. Но сейчас я, я вижу потенциал в этой команде. Я стараюсь вводить молодых ребят и надеюсь, что они в скором будущем. Пополнять основную команду. Шаран Олександрии в этом сезоне использовал 23 футболиста. Это футболисты, которые сыграли 3 или больше матчей. У него очень большая обойма, В Шахтаря очень большая обойма футболистов. Есть такие клубы, где очень серьезная внутренняя конкуренция, и она заставляет футболисты прогрессировать. В «Динамо» достаточно внутренняя конкуренция? Конечно, есть позиции, где конкуренции недостаточно, и я вижу это, но еще раз эти позиции мы обговариваем с президентом, и если будет возможность зимой, мы усилимся в эти позиции и будем создавать конкуренцию. Коли ви прийшли в Динамо, ви вибрали схему гри в центрі поля цей трикутник перевенти. Ну іспанський там Барселони стиль, кройфа стиль називаємо його так. Чому які переваги в цьому стилі? когда мы общались с Раулем, пришел Рауль, и мы с ним пришли к мнению, что эта модель игры наиболее оптимальна на тот момент по подбору футболистов, который у нас был. И многие говорят, вот там у тренеров там 3-4 модели игры, а вот у Реброва только одна. За эти два года, даже сейчас, я вижу по ребятам, что вот, вот только сейчас они начинают понимать все, что они должны делать на поле. Это не так просто. Да, есть модель игры с двумя нападающими, но, наверное, я ее использую тогда Коли цьому є необхідність. Сьогодні в минулому сезоні у вас на цій позиції два атакувальних футболіста. Буяльський, э, Сідорчук. Зараз Фідерчук і Гармаш. Вони бігають, вони багато рухаються. але Це не ті футболісти, які можуть обігрувати, які можуть класно контролювати м'яч. Коли треба щось нестандартне придумати з м'ячем, тоді з'являються проблеми. Я бачу уровень їх роботи в тренуваннях, і вони намагаються Пытаются чему-то научиться и пытаются в этой позиции уже понимать те требования, которые есть. Конечно, никакой тренер 100% ничем не доволен, но я доволен работой, ребят. Все я, мало. Я не могу, сайт. я не могу. А что, вы хотите сказать, что в «Атлетика Мадрид» там топ-футболисты, которые все могут делать? Да нет, но они работают как команда и в атаке, и в обороне. Они могут забить один мяч, выиграть 1-0, 80% рыб. Но они будут всей командой обороняться. Этого мало. Но мы не Реал Мадрид, мы не Барселона, в которой там нужно забивать за, за матч 5-6 мячей. Если бы у меня была возможность купить там футболистов по 10, 15, 20 миллионов супертехничных, мы бы пытались создавать команду из этих игроков. Но сейчас у меня есть эти игроки. Я доволен тем, как ребята сейчас работают, к чему они стремятся и что они достигают.